О, преблагословенная Дево, владычица, Богородице, зремнение залог к милостей, кроду і світло светлопразную мнесть, чесне Твоє ризы положения, яко благоволилась и всей ризе, явити нам тайну благодатне помощи і заступлення всім благовіну к Тебе прибігаючим, И сердца свои, предакованные Твоею в молитве и зливающим, прими все благомощное, владычица, Богородительнице, сия дары, Тебе единой прикладные от нас, недостойных раб Твоих. Напишите имена и прошения в комментариях: от всех родов избранная, всех тварей небесных и земных выше, явшаяся. І нині, всепетая, Пресвятая Богородице, не пристай молящийся о нас, єже, избавитеся нам от всякого обстояння і навета злих человек, різою Твоею, і сохранитеся нам, неврежденным, от всякого ядовитого привога вражія силою молитв Твоих, якуда Твоїм заступленням і благодатною помощью спасаємі Славу, хвалу, благодарение и поклонение за вся в Троице единому Богу и всех Создателю воссылаем, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тристаты крепкие, рождеся Девы, Бесстрастие в глубине души Тречастная потопи молюся, да тебе, окуп Тимпанья во умершление телесе, победную воспоюпение, Пресвятая Богородица, спаси нас. Різу Твою Чесною Богородице Дєво, чтущим Тя людям даровало Еси священне священное рождение, всякое супротивних обстоятельства всегда побеждающие силою духовною, Пресвятая Богородице, спаси нас, плотію нас радіо чистих Твоїх кровей, явшегося на землі, Різу священное за осветило Еси. И телесе Твоего прикосновением, и я же ради все рабы Твоя освящающее Дво, поющие Тя, Пресвятая Богородица, спаси нас, сокровище Чесное, Верно, Тя чтущим даровалоеси, благая Дья, воистину честную Ризу Твою, обогащающі дары Божественного Духа и чудес многими деяния. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Ныне и присною веки веков. Аминь. Нескверная агница, агнца рошая Божия, Пачи естества, даровалась нам честную ризу Твою, скверной истину и враски, очищающий всегда, поклоняющихся ей вся непорочная. Я кони плоды родият язык церковь и многое в чадях із може сон соннище, чудному Богу нашему возупим. Святые сю, Господи, Пресвятая Богородице, спаси нас, красное освящение, Небесную Дверь, Божию Матерь Воспоем, и теоризу, это Яризу, Божественное чаще дарование, любовью целуем, Пресвятая Богородице, спаси нас, Нетление тлением одежде, тлением обнашемся, Твоим не Рождеством. Всех одела, если чистая, им же честную ризу Твою даровала, если богатство неотъемлемо, Пресвятая Богородица, спаси нас, еже облаки чистого одевающего все небо, ризую Твоєю обвилась и пречистая, ей же поклоняющиеся, вернуть славим славе душ наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и Пресною, и веки веков. Аминь. Врачевание безмезно болящим есть, божественный сей храм, Ризубо Твое чистое источник, Не пристану чаще исцеление, стяжа принепорочная. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чудес, реки, Богородицы, все честные твои раки, происходящие, яко из едема напаяют лица земли, благодать и верно тебя чтущим, тем житя воспеваем и верно восхваляем, и благодарно всегда взываем, радуйся, едино на надежде, поющих тя. Любви ради щедре твоего образа на кресте твоем став еси, и растающиеся языцы, ты бойся человеку любчи крепость моя и хваление. Пресвятая Богородице, спаси нас, возвеличим едину благословеную, и тая резя прикоснемся верою, якода почерпем благодать духовную, Пресвятая Богородице, спаси нас, яко многоценное сокровище стяжа в Тебе, чтущий град, Ри Твоей троковицы, веруя благозаятый, благодать приемлет, Пресвятая Богородице, спаси нас. Ризу твою як то чащу не тление, одежду же славы, бывшую, всем песнословищем тя почитаем, Сенепорочная, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присной веки веков. Аминь. Все непорочная едина благословенная, Херувим святиявшиеся, души наши спаси от всякого обстояния, веруя чтущих тя. Ты, Господи, мой свет в мир пришел, если свет святый обращая с мрачно неведение, верою воспевающая тебя, Тя, Пресвятая Богородица, спаси нас, Ты, водычица, чистая нам, Твоим рабом, даровалась и утверждение Ризу, и честный Твой пояс, и Божественное ограждение, Пресвятая Богородица, спаси нас, рай, красен, благовоние Духа Пречистая, спущай храм. Держащий Твою ризу, показася, Пресвятая Богородице, спаси нас, Освяти наши души и телеса, веру святую Твою, Пресвятая Ризу почитающих яко пречесну, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Нині и присно, и во веки веков. Аминь. Храменный Божие в тяжегося, покажи Богородице в Божественном храме Твоем, Верно Тя блажащее. Возопи, прообразуя погребение, тридневное пророк Она, в Китя моляся, отли избави мясусе Царюсем, Пресвятая Богородице, спаси нас, показайся всеми царствующему граду Роши Царя всех и Господа, як у нерушимую стену, честную святую Ризу Твою. Пресвятая Богородице, спаси нас, радующийся Девы, благодать прославим и сия Пресвятую Ризу почтим, Из нея же, всякое здравие немощным непрестану, происходит, Пресвятая Богородице, спаси нас, вот, тяжело текущий источник Вемы, Богородице и почитаем Божественную Ризу Твою, от нее же исцеление всегда вернее почерпаем, Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресной во веки веков. Аминь. Господь с Тобою, Богородице, Бивий, человеческое себе присвоил существо, и всяк в реч чуждал от Него изгнал есть. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, одеяние всем верным, не Богоблагодатне, чисто, дарувала чистое, даровалоеся священную Ризу Твою. Ее священне тіло тело покривалоєсі покрывала всіх покрови і яже и я же положення любові, і вопієм со страхом Ти чистая, радуйся Дєво, Христиан, похвало, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, и ныне віки веки веков. Амінь. Аминь. Чистое деяние, скинью Божие Слово, удушевленный облак, Истам Уманы, Богородицу Марию, Все спавшиеся Рождеством Е. Верою убложим і, і чесней резе прикоснимся, й уже владыку объемший, яко отрочана сила єсть, в плоть убокшегося, його же раді человеческого естества взяться к превосочайшей жизни і царствію, тим же с радості вопієм велигласно, радуйся дєво Христиан, похвало. Авраам, Стиногда в Вавилоні, Отроці, Пічний Пламінь, попраша, пісні взывающие, Отець наших Боже, благословен Єсі, Пресвятая Богородице, спаси нас, Високим разумом і смиренным серцем, Царев превисокий Престол, прославим Всесвятую Отроковицу обрадованою, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чертох Божий избранный, в чеснем Твоем семь чертозе, лежащую ризу Твою верою почитаем, якоки вот свят и благочестивых покров, Пресвятая Богородица, спаси нас, обновляется всяк, приступая верою, и святый облобозайков Чех, держащий Твою чистое Дево святовидное ризу, Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Аминь. Богородительница чистая, чтущий тяград от глада труса же и озлобление всякого спасай и нахождение врагов и супротивного вреда. Избавитель у всех всесильнее посреди пламени, благочествовавшей снишей, то Росил есть, и пете, вся дела благословіті пойті, Господа, Пресвятая Богородице, спасі нас. Благодарними гласи воспіваєм Тя, всіх добрих нам ходатайцю і чесною різу Твоє от роковіце взиваєм. Благословіть і вся діла Господня Господа, Пресвятая Богородице, Спасі нас, як у мисленої свящує на свечнице трапезы, принадлежащую священную одежду, пречистой Девы, сердечной просвещаем, зенецы всегда, Пресвятая Богородица, спаси нас, никак уже бесчастно оставилась и священного Твоего Деву, прикосновение, недостойная рабы Твоя, вместо бы тела Твоего, живоносного, Ризу Твою всем даровала еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и веки веков. Аминь. Песнями божественными почтим, Божие селение пространное, в матери причистую небесную дверь, ей уже заключись к смерти дверь ведущая. Ева, Обани Духом, прислушання клятву вселила єсть, ти же, Дево Богородицы, прозябением чревоношения, мировой благословением просвілаєсі, тим Тя всі величаєм, Пресвятая Богородице, спаси нас, сетя одер Соломонов, почитаєм радісними песнями і чесною твою ризу, як у другі его священня окруживше, исцеление приємлем Спасительное прісно Дєво, Пресвятая Богородице, спаси нас, Явися ныне Божественная Твоя рака, содержащую Ризу Твою честную, як уже Источник света, Дево, в очи исцелении Спущающий и тьму недугов отгоняющий, и уже с любовью целуем, Пресвятая Богородице, спаси нас. Днес радуется нам все непорочное, поклонянием ризы Твоя, вся небесная силы, апостоли, пророцы, мученицы, преподобней и праведней Вси, владычицы Едина, Пресно Дево, Пресвятая Богородица, спаси нас, осветися вся земля, всесвятое владычнее покоище, положением Ризы Твоя, и Давид радуется древля положением чего-то, Тя, Пресно Деву. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Нині и присно, и веки веков. Аминь. в одеяние Твою ризу даровало, и все ограждение течтущим, как и Царица всех тварь сущей Богородительнице, Мать и Дево, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, укрылившую Христа Ризу Бога Траковіці і и Богородицы Марии, Днес Придете земнородней почтим песни. Яко Якогда благодатьешься, я присно ублажаемся, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Едино и естество и время обновила ися Бога нетленно Бо Твое Рождество, нетленно і риза, Ей же град Твой покривайший, Ее же скипетры Богачестия содержишь. Кому возопию владычицы, кому прибегну в горести моей, а не к тебе, царица небесная, кто плач моего воздыхание мое примет, аще не ты пренепорочная, надежда христианы, прибежище нам грешным. Напишите имена и прошения в комментариях. Кто почти тебе в напасти защитит, услыши обо стенание мое и преклони ухо твое ко мне, владычице мать и Бога моего, и не презри меня, требующего твоей помощи, и не отрини меня грешного, воразуми и научи меня, Царица Небесная, не отступи от меня раба Твоего, владычице, за роптание мое. Но буде мне, мать и заступница, вручаю себе милостивому покрову Твоему, приведи меня грешного к тихой и безмятежной жизни, да плачуся в гресех моих, кому бо прибегну повинный ас, не к Тебе упованию и прибежищу грешных, надежды на неизреченную милость твою щедроты Твоя окриляем. О, Владичице, Царица Небесная, Ты Ми упование и прибежище, Покров и заступление, и помощь, царица моя, приблагая и скорая заступниця, покры твоим ходатайством Мое прегрешение, защити меня от враг видимых и невидимых, умягчи сердца злых человек, восстающих мя. о, Матья Господа моего Творца, Ты исти корень девства и неувядаемый цвет чистоты, о Богу ти Ты мені допомогу помощь плотськими подскими страстьми і болезнующему серцем, едино Бо Твое, и тобою, твоєго Сина і Бога нашого імам заступление, і твоїм причудним заступлением да избавлюсь біди і напасті, напасти, опренепорочная, і преславная Божія Маті Маріє, тим же Супованием Влаголю і вопію, радуйся, благодатна, радуйся, обрадованная. Радуйся, преблагословенна Господь с тобою. Ставьте лайки под видео, пришлите это видео ближним вашим для распространения Слова Божьего. Береги вас, Господь, молитвами Богородицы и всех святых. Аминь.